Саламат судьбы. Сменялись в детстве радугой дожди, сиянием солнца сумрачные тени, но в зрелости не требуй и не жди таких простых и скорых утешений. Самуил Яковлевич Маршак. Мандельштам Осип Эмильевич. Только детские книги читать, только детские думы лелеять, все большое далеко развеять, из глубокой печали восстать. Я от жизни смертельно устал, ничего от нее не приемлю, но люблю мою бедную землю от того, что иной не видал. Я качался в далеком саду на простой деревянной качели, и высокие темные ели вспоминаю в туманном бреду. Рахмат.